Подумай, подумай, подумай. Вы знали, что в вашем теле около 37 триллионов клеток? Каждая из этих клеток, как отдельный мир. Мозг, сердце, кровь, мышцы – все состоит из них. Вы когда-нибудь задумывались, зачем вы были созданы с такой удивительной системой? У вас есть мозг, называемый серым веществом. Он настолько сложный, что наука до сих пор не может полностью его понять. Так неужели это сложное тело, этот удивительный мозг были даны вам только для того, чтобы есть, пить и наслаждаться жизнью? Вы были созданы лишь для того, чтобы гнаться за желаниями, заводить девушек, пить алкоголь и теряться в блеске мира? Нет, ваше тело было создано с великой и осмысленной целью. Вы когда-нибудь думали, какова эта цель? В Коране Аллах говорит: «Я создал джиннов и людей только для того, чтобы они поклонялись мне». Сура Ад-Зарьят 51-56. Так вы когда-нибудь задумывались, зачем вы были созданы? Возьмите Коран, прочитайте его, задумайтесь. Вы не случайность. Вы знак. Знак великого замысла.